сенсация, скандал в мире высоких технологий, индийский стартап, который называется Builder AI, то есть строитель искусственного интеллекта, заработал $500 миллионов на своей нейросети под названием Наташа. Наташа. Значит, нейросеть это фактически такой искусственный интеллект, который может выполнять задачи, например, писать компьютерные программы или статьи, или еще что-то. И вот это индийский стартап, создавший эту сеть Наташа, выполнил заказов на $500 миллиона, конкретно привлек еще $445 миллионов инвестиций, включая инвестиции от такой компании, как Microsoft. Все эта история длилась 8 лет, после чего сейчас неожиданно выяснилось, что никакой нейросети, никакого искусственного интеллекта не существует. А работали там 800 настоящих живых индусов в этой компании. Они получали заказ как бы для, человек вводит задание в окошко для искусственного интеллекта, 800 индусов получают этот заказ, значит, распиливают эту задачу между собой, вместе пишут код и выдают, как будто бы это искусственный интеллект выдал решение задачи. На 500 индусов оплаты просто услуги искусственного интеллекта хватало, чтобы им как-то прокормиться на рис и соус карри, им вполне хватало. Вот так 800 индусов выдавали себя за один искусственный интеллект. И никто не заметил. 8 лет продержались, пока их на этом спалили. Вот такая сенсация в мире высоких технологий. Что нам казалось бы для нее? До нее. А я вам скажу. Дело в том, что в политическом мире есть сенсация гораздо больше, просто еще никто до конца не понял почему-то. 33 года 140 миллионов человек выдают себя за настоящую страну. Притворяются, что у них есть государство. Умело притворяются. Вы знаете, 33 года, с 1992, с начала 1992 года, группа людей из 140 миллионов человек притворилась, что они страна Россия, Российская Федерация. И вы знаете, им поверили многие. Им дали место не просто в ООН, а место постоянного члена Совета Безопасности. Им разрешили иметь ядерное оружие, их чуть не приняли в Евросоюз. Их гастролеров из их театров пускают в разные страны. Понимаете, их фильмы берут на разные фестивали. Им даже разрешили иметь спортивные команды и принять чемпионат мира по футболу. Вы не поверите. Вот так вот фальшивая страна выдавала себя за государство 33 года. И только сегодня, наконец-то, после военных поражений и других уже совсем смешных событий, о которых мы сегодня поговорим, наконец появляется осознание, что Российская Федерация такое же государство, как Наташа, искусственный интеллект, созданный индусами. Надеюсь, что разоблачение все-таки придет, и Microsoft уже перестал, как вы знаете, вкладывать. Кстати, да, ирония судьбы. Microsoft вкладывался в вот эту фальшивую нейронную сеть искусственный интеллект Natasha, а сейчас Microsoft выгоняют из Российской Федерации, из этого фальшивого государства. Путин же приказал душить и еще раз душить Microsoft. И уже сегодня какое-то министерство заявило, да, будем отрезать все эти платформы, облачные западных компаний, которые, значит, с нами не дружат и так далее, и так далее, и так далее. Но Россия продолжает пытаться притворяться настоящей страной. И вот об этом мы сегодня и поговорим. Вы смотрите «Штельман за сегодня», 29 мая, и главная интрига у нас, что же будет 2 июня. Ня-ня-ня. Будет ли 2 июня встреча между российской и украинской делегацией снова в Стамбуле, или этому не бывать? Главные переговорщики со стороны России, я сейчас имею в виду не в Стамбуле, а о том, вообще есть ли переговоры, настоящие ли это переговоры, настоящая ли Россия страна, это на сегодняшний день Лавров и Песков. Вот они вдвоем выступили фронтменами, кстати, вступились за поруганную честь Мединского, которого уже, значит, в Америке пытаются отстранить от переговоров, защищают его тоже, уже даже завели уголовное дело по поводу угроз Мединскому. Вы знаете, что Мединский угрожал на переговорах нашим переговорщикам, что, дескать, их родственники погибнут на войне. А теперь почему-то они завели в России уголовное дело, что угрожают Мединскому. Но это уже совсем такие мелкие детали, туда мы не полезем. Давайте по большому счету, по гамбургскому. Лавров и Песков. Путин почему-то отошел в сторону, Путин вообще молчит про эти переговоры, хотя он сам их инициировал в своем ночном обращении, но дальше как будто бы и нет никакого Путина. Вместо него выступили эти двое. Но я думаю, что он после того шока, что все поняли, что он сумасшедший, Трамп обозвал его сумасшедшим, он решил не выходить, не вылезать на публику, потому что, как говорится, в доме помешанного не говорят о миксере, и он это понимает. Поэтому Лавров и Песков. Итак, да, я сегодня специально, кстати, видите, оделся в маечку, вот Лавров, а вот Песков. Похоже, правда? Песков, Лавров. Кстати, в фильме, как вы помните, Лавров, его убивают в конце фильма, а Песков-то остается жив.
Посмотрим, как будет в жизни, так же или наоборот они поменяются ролями. Итак, Российская Федерация предлагает Украине провести следующий раунд переговоров 2 июня в Стамбуле, заявил Лавров. Это тот самый Лавров, который до этого говорил, что две православные страны не могут разговаривать в Риме, забыв, что разговаривают, потому что как-то две православные страны, забыв, что разговаривали прекрасно в Турции, на чем настаивали сами россияне, то есть в стране мусульманской. То есть в мусульманской можно, в католической ни-ни. Значит, российская сторона, по словам Лаврова, оперативно разработала меморандум, который излагает позицию России по всем аспектам надежного преодоления первопричин. Пункт первый. Что такое оперативно в глазах Лаврова? Ну, мы понимаем, Сергей Подагрович ходит-то с трудом, поэтому для него 2 недели это быстро. Для него 2 недели это быстро, да. Долго не кончать — это преимущество мужчины, а не написателя меморандумов. Но 2 недели корябал он дрожащими руками меморандум, и вот говорит, что да, я все, говорит, накорябал уже, клянусь, Песковым клянусь. И почему-то при этом меморандум они передать отказываются. Вот в чем нюанс. Отказываются от меморандума передать. Говорят, делегация России во главе с Мединским готова предоставить этот меморандум, передать в Стамбуле украинской стороне во время 2-го раунда переговоров 2 июня, то есть в грядущий понедельник. Что этому предшествовало, давайте посмотрим. Зеленский прямо за пару часов до этого говорит, что после того, как обменялись пленными 1000 на 1000, обмен закончен. Умеров, как и обещали, что после обмена пленными можно переходить к следующему этапу, Умеров позвонил сам лично Мединскому и спросил, так где меморандум-то? Меморандум-то где? Значит, мы действительно ждали, говорит Зеленский, что они озвучат свою адженду прекращения огня, а затем и план встречи лидеров. Мы ожидали этого еще до обмена. Затем нам сказали, что адженда или меморандум появится сразу после обмена, но после обмена мы тоже ничего не получили. Наша сторона, говорит Зеленский, контактировала с россиянами. Министр обороны лично звонил Мединскому. Они говорили, будет, сейчас будет. Но мы так ничего не дождались, никто не дождался. Мы обратились к США, они тоже ждут, все ждут. Наверное, говорит Зеленский, не стоит ждать, пора переходить к более серьезным шагам, имея в виду, естественно, сектым Российской Федерации. Все было логично до сюда. Тем более Кит Келлог за день до этого тоже сказал, что от Украины получен меморандум, а от Российской Федерации меморандума так и не было. Тут вылез Мединский, говорит, ничего подобного, все неправда. Ну как, не совсем неправда. Но не мне звонил, говорит, Умеров, это я сам звонил Умерову. Я, говорит, сам позвонил Умерову. Прочитал, говорит, новость, распространенную мировыми агентствами, что якобы мне звонил Умеров по поводу меморандума, который мы, дескать, до сих пор не подготовили. Мол, что-то русские не торопятся. Прокомментирую, все было почти так, только наоборот. Там же сразу на месте мы, говорит, готовы, значит, я позвонил, предложил точную дату и место встречи для обмена меморандумами, и там же на месте мы готовы начать содержательное сущностное обсуждение каждого из пунктов пакетного соглашения по будущему прекращению огня. Значит, Умеров заявил сам уже, что он я передал, говорит, главе российской делегации наш документ, то есть Умеров заявил следующее, я, говорит, не просто позвонил Мединскому, я ему по мейлу или по ватсапчику скинул наш меморандум. Благо несложно, правильно, скинуть по ватсапчику меморандум. Это вордовский файл, 2 странички, который отражает украинскую позицию. Они получили этот документ. Мы подтверждаем готовность Украины к полному, безусловно, прекращению огня и дальнейшей дипломатической работы. Мы не против встреч с россиянами, ожидаем их меморандум, чтобы встреча не была пустой, могла реально приблизить завершение войны. Украина всегда была и всегда будет максимально конструктивной. Встреча сторон должна дать результат. Заметьте, в чем уже начались расхождения. То есть мы еще не сравниваем меморандумы, в одном из которых в украинском написаны простые условия мира. Это вывод российских войск из Украины, выплата 3 триллионов долларов компенсаций и репараций за разрушение, выдача военных преступников россиянам и возврат украденных детей. Все, других пунктов, я уверен, там больше нет. Все остальные детали совершенно не важны. Все остальное решается в рабочем порядке. По сравнению у нас там просачивалось в Рейтерсе, что там Путин хочет, чтобы Молдову не взяли в НАТО, и Грузию тоже, и если можно без хлеба. Ну, вы знаете, у него там 150 пунктов, и всех обучить русскому языку, не буду, в общем, все это говорить. Итак, пункт первый. В чем, вот, если вы заметили противоречие? Противоречие первое. Значит, Лавров говорит о документе, который... Что у нас содержит? Какие-то первопричины. Да? Сейчас я вам зачитаю еще раз. Это важно. Тут важно в этом смысле каждое слово.
Мы передали, говорит, мы подготовили, говорит, меморандум, который излагает позицию России по аспектам надежного преодоления первопричин. А Мединский говорит, условия для перемирия. Это разные вещи? Разные вещи. Второе. Условия для безусловного перемирия одно. Нет никаких условий. Это второе. Нам не интересно устранять надежно первопричины. Нам интересно войну закончить. А первопричины нам устранять никакого интереса, однако, нет. Вести переговоры об устранении первопричин. Второе, в чем расхождение-то позиции между двумя сторонами? Почему, если мы уже сейчас столкнулись, уже сейчас не можем договориться, вы можете поверить, что мы договоримся о содержании этих бумаг? Мы не можем договориться о простой вещи. Мы говорим, как? Ну, смотрите, мы вам послали меморандум. Вы нам присылаете меморандум. Тогда мы можем встретиться и что-то обсуждать. А если, извините, вы меморандум готовы нам дать только на самой встрече, то что мы будем обсуждать? Мы типа сядем такие и начнем читать меморандум, что ли, который вы нам принесли? В чем смысл? Ну, вы представляете, да, совещание, на которое вам принесли бумагу, чтобы вы прямо сейчас начинали читать. Это зачем такое? Да я помню, я когда директором был компании, значит, я все время говорил, ребят, ну, своим даже работникам, вы сначала мне по мейлу скиньте любой ваш документ, а потом приходите со мной на встречу, ну, через хотя бы полчаса. Чтобы я уже прочитал и с вами обсуждал. То вы пришли, я начинаю читать. Ну, зачем вы сидите просто так, как дурачки? А именно это россияне нам... Им, как дурачкам, сидеть не привыкать. Но нам такие переговоры зачем? Ключ есть, ларчик есть. Зачем они все это делают, я-то знаю. Я-то знаю, зачем они это делают. Я даже знаю, что нам с этим надо делать. Но, значит, видимо, не выдержав всего этого, Лавров позвонил вчера Марко Рубио. Министр, значит, да, и тогда Лавров проинформировал Рубио о ходе реализации договоренностей Путина и президента Трампа от 19 мая, а также о подготовке российской стороной конкретных предложений к очередному раунду прямых переговоров. Эта новость прошла только у россиян, только из России она вышла. То есть в Россию позвонил Рубио, но Рубио об этом распространяться не стал, а они такие гордо, нам Рубио позвонил. Позвонил их подогнать, спросить, алло, где? Что-то мы не поняли, где ваш меморандум, алло? Алло. Ну, выступил дальше Сибига, как министр иностранных дел. Наш говорит, слушайте, а зачем они ждут понедельника? Почему нужно в понедельник передавать меморандум? Если россияне уже наконец выработали свой меморандум после 10 дней размышления, это, кстати, он еще добр к ним после 13 дней, и после ударов непрерывных по Украине его можно сразу передать нам. Тогда должным образом подготовленная встреча может дать реальный результат. Это то, о чем, помните, Зеленский говорил, когда сам он сидел в Анкаре и ждали встречи в Стамбуле. Говорит, что это за встреча такая в Стамбуле, в которой нет повестки дня и нет предмета для обсуждения. Почему мы это не договорились? И формата нет. И формат россияне решают на месте, что от американского мы не хотим представителя, помните, от Госдепа мы не пустим, не готовы при нем разговаривать, хотим только турка. И то только потому, что турок отказался уходить. И сейчас они пытаются разыграть такой же точно жалкий спектакль. Точно такой же. Типа мы здесь определяем правила. Для чего они это делают? Ну, смотрите, пункт первый. Пункт первый. Для чего они это делают? А потом расскажу пункт второй. О первом они молчат и ничего не говорят. Но. Типа как мы вам диктуем условия. Мы вас вызвали в Стамбул 2 числа и вручим вам условия капитуляции. Так делают победители. Но россияне не победители. Победители так делают, когда Соединенные Штаты Америки смогли победить, ну, как бы, объединившись еще 25 странами, смогли победить Югославию. Они вызвали представителей Югославии, чтобы, как они сказали, продиктовать им порядок вывода войск югославских из оккупированных американцами территорий Косово. Такое бывает. Иракских представителей вызывали, чтобы продиктовать им условия капитуляции. Немцев после Первой мировой вызывали продиктовать им порядок вывода войск из французских территорий. Это все было. Это все было. Россияне хотят выглядеть именно такими людьми, которые вызвали нас, чтобы что-то там продиктовать. Я думаю, их обман будет в том, что они никакую бумагу не привезут. Они ее никому не вручат. Там не будет ничьей подписи. Они просто расскажут что-нибудь опять на встрече про печенегов, половцев, как, сколько людей еще потеряет Украина, и вот эту всю которую рассказывал в прошлый раз Мединский. Вот это и будет их меморандум. Они скажут, у нас устный меморандум, в устном виде. Вот такой у них план. И я вам отвечу, почему. Почему? Они боятся его публиковать. Они боятся, что он попадет к нам в руки и станет документом. Что он попадет в руки американцам и станет документом. Они боялись разговаривать при американцах. Они боятся публичности, они боятся огласки. Кто обычно боится огласки? Тот, кто преступник, тот и боится огласки. Честному человеку скрывать нечего. А россияне, как преступная страна, боятся огласки своих собственных требований. То же самое было ведь, посмотрите, 3 года назад.
когда были первые переговоры с россиянами. Вы хоть раз видели, чтобы они что-то публиковали? Нет, только наши что-нибудь там оглашали. Наши выходили на пресс-конференцию и рассказывали что-то про то, что хотят россияне. Россияне ничего. Путин тряс бумажулями перед президентом Экваториальной Гвинеи и перед Рамафосой. Он зачитал, что там в этом? Нет, ни разу. Это какие-то были публикации из Нью-Йорк Таймс, из Вашингтон-Пост, там, сям, пятое, десятое, но они ни разу ничего не опубликовали. Ни разу. И сейчас они боятся, что это попадет в прессу, потому что тогда все увидят, что они просто наглые, надутые, которые требуют того, что им, первое, не положено, второе, что они не могут получить просто никаким способом, потому что лузеры. И вот этого они страшно боятся. Это попадет к американцам, над ними будут смеяться. И они это тоже понимают. Это понимает Песков, Лавров и даже Мединский. Понимают это тоже. Мединский опасается выглядеть клоуном, когда он, если он это вслух будет говорить, над ним же будут смеяться, он этого не хочет. Над ним и так смеялись из-за того, что Путин не приехал на переговоры, а выставил его самого. И вот сегодня выходит Песков уже, говорит, мы, говорит, что-то так и не получили ответа Украины на предложение провести переговоры в Стамбуле 2 июня. Как не получили? Получили. Получили ответ. Ответ простой. Дайте меморандум, будут переговоры. Не дадите меморандум, не будет переговоров. В чем ответ-то? Какой еще ответ-то вам нужен? На что Песков говорит, ну слушайте, требовать вот немедленно или медленно, это все неконструктивно. Здесь нужно или подтверждать готовность продолжать переговоры, или не подтверждать. То есть они опять хотят простой вещи, чтобы Украина была той страной, которая типа сорвала переговоры. Ну слушайте, ну кого вы разводите? Ну вот пытаетесь казаться самыми хитрыми. Ну вот это как дети, знаете, ребенок пытается обмануть родителей, он думает, что родители ничего не видят. Вот реально. У него лицо все в шоколаде, он говорит, нет, мама, что-то, я весь день это самое, читал сказку про белого бычка. Вот так и русские, у них лицо все в крови, изо рта течет кровь, они говорят, да что, мы стремимся к миру. И сейчас эти их трюки выглядят абсолютно по-детски, конечно. Ну, сидит взрослый человек, Кит Келло, говорит, в смысле, они что, детский сад, что ли, устроить решили со мной? Мне 80 лет, я генерал, сука. А они кто такие все вот эти? Песков? Нет. Лавров? Песков? Они кто? Они кто? Вот. И дальше главную фразу, конечно, говорит Песков, который все палит всю хату. Россия не будет публично обсуждать содержание документов по урегулированию в Украине. Не будет публично обсуждать. То есть они боятся огласки. Молчание – знак согласия. Молчание Пескова – знак согласия Лаврова. Понимаете? Молчание – знак согласия, говорили мы. Они думают, что все нужно провести молча. Не будут обсуждать. А нам-то нужно публичное обсуждение. Мы-то страна, которая нуждается в публичном обсуждении всех этих пунктов. Поэтому им так страшно. Мы все наши формулы мира публиковали. Доносили всем по максимуму. Все планы мира. Все. Китай публично публикует свой план мира. Китай с Бразилией публично. Индонезия публично. Россияне нет. Отсюда вывод. Конечно, наша главная цель сейчас просто опубликовать этот их меморандум. Вот и все. Ну а что, он же не секретный. Для кого он секретный? Мы с ними никаких бумаг о том, что он секретный, точно не подписывали. Получить и опубликовать. Как бы, в какой бы форме они его ни подали. В устной, опубликовать в устной. Но полностью, транскрипт, от первого до последнего слова, все, что скажет Мединский. Но это был бы, мне кажется, сильный ход для Украины. Вот, конечно, мы опубликовали полностью меморандум. Хотите, наш опубликуем. Но это уже другой вопрос. Но российский надо публиковать сразу же. Они поэтому боятся, что мы его пришлем. Ну, вот они пришлют, и мы его тут же опубликуем. Мы спросим такие у Трампа, точно ехать, товарищ Трамп? Нам точно ехать туда или, может, не надо? А то в прошлый раз вы нас заставили унижаться, участвовать в переговорах с этими. Почитайте там, что они нам предлагают, нет? Хорошо. Вот единственный смелый человек, который вот это все раскусил в России, что интересно, конечно, не смелый тут. Но я снова лезу туда, снова лезу в эту спорную ситуацию. И я вам зачитываю снова что? Телеграм Ксении Собчак. Значит, так как Песков еще добавил, что новый разговор Трампа и Путина пока не планируется. Это он дополнительно там сказал. Знаете, что она написала? Собчак по этому поводу. Хоккей, похоже, откладывается. Хоккей, похоже, откладывается. Почему она это написала? Потому что единственной вслух озвученной договоренностью между Трампом и Путиным, которая была озвучена со стороны россиян,
не со стороны Америки, а со стороны россиян, было то, что Путин договорился с Трампом еще во время первого телефонного разговора, что в хоккей будут играть команды НХЛ и Российской хоккейной лиги. Хоккей, похоже, откладывается. Этот троллинг не бесплатный. Это троллинг по просьбе Кирюши Дмитриева, потому что он понимает, что вся его конструкция, вся портновская работа разъезжается по швам. Он понимает, что Лавров и Песков сливают все, что он там смог добиться на переговорах с Витьковым. Поэтому Ксения Собчак заряжена, значит, осторожно, чтобы не было ей сильно больно самой, критиковать вот это решение, замылить переговоры, замотать, не договариваться и продолжать войну. Лагерь детей Путина во главе с незаконно рожденным, благоприобретенным Кирюшей Дмитриевым пытается робко через Ксению Собчак, ну уж у кого есть, противостоять этим решениям путинского так называемого политбюро. А что Трамп-то, кстати, тем временем? А Трамп не так смел, как Собчак, потому что у Трампа появилось новое прозвище Тако. Я, честно, вчера об этом узнал из статьи Ивана Яковины, но это американская история, что Трампа теперь частенько называют Trump always chicken out, поэтому сокращенно ТАКО, ТАКО. Trump always chicken out, что означает Трамп обязательно наложит в штаны. Эта поговорка, оказывается, появилась у трейдеров, у игроков на бирже американской, потому что они знают, что какие бы там тарифы ни вводил Трамп, он обязательно откатит назад. То есть любые его угрозы недействительны. Он все равно даст заднюю, всегда сбежит. Как только увидит, что реальное сопротивление, он всегда даст заднюю. Вот это слово «тако» стало поговорочкой, на которой люди зарабатывают миллиарды долларов. Ну типа, Трамп ввел санкции, пошлины против Европы, а из-за этого падают акции, мы их тут же скупаем, потому что мы знаем, что завтра он даст заднюю. И он дает заднюю. После самого вот этого большого дня, как вы помните, он дал заднюю через неделю, когда он ввел против всех тарифы. На этой неделе даже вводил тарифы 50% против Европы, через сутки дал заднюю. Ну а что сегодня с его тарифами, как они превратились в тыкву, я вам расскажу чуть ближе к концу выпуска, потому что это менее чуть-чуть, что ли, важно для нашей военной именно ситуации. Так вот, после всех наших призрачных надежд на то, что наконец-то он видит, что Путин безумец и что он будет вводить санкции прямо на этой неделе, Трамп сказал, что он очень-очень разочарован агрессией Путина, но в его лжи не уверен. У него спросили, слушайте, а не саботирует ли, значит, Путин усилия по установлению мира в Украине? Действительно он хочет вообще прекращения огня? Трамп ответил, не могу, говорит, сказать, дам знать примерно через 2 недели. Вот эти 2 недели уже, через 2 недели он придет, да? Это группа Айгел такое пела, тапочки надела. Мы это все уже слышали про 2 недели. Трамп у нас через 3 дня собирался опубликовать мирный план, через 2-3 недели ввести разрушительные санкции, через месяц наказать Путина. Все сроки прошли, все сроки кончены, оплачены, все счеты. Тверская улица течет, куда не знает. Мы узнаем, обманывает он нас или нет. И если да, то мы отреагируем немного иначе, но это займет примерно 1,5-2 недели. То есть мы не уверены. Мы разочарованы, говорит, тем, что он наносит удары по Украине, но обманывает он нас или нет, мы еще пока не знаем. Не знаю, не знаю. Витьков, говорит, ведет... отдельно он отметил, что его посланник Витьков делает феноменальную работу и сейчас очень решительно ведет переговоры. Я подозреваю, что, сука, с Гусем ведет переговоры, который на него напал. А решительная работа — это зашивать штаны, видимо, да? Вся портновская работа разъезжается по швам. Витьков, видимо, зашивает штаны, и это называется феноменальная работа. И решительно ведет переговоры с напавшим на него Гусем. Вот слушайте, он с Гусем не смог договориться. Как он может договориться с Ираном, страной-агрессором, с Россией, страной-агрессором, если он с Гусем-агрессором не смог договориться, а вступил с ним в неравную схватку, мало того, отбросив свое единственное оружие, клюшку для гольфа, а только защищал свои причиндалы. Я думаю, он с Путиным так же. Он приходит, сначала весь такой решительный, красивый, с клюшкой для гольфа. Тут Путин на него, и он сразу бросает клюшку, защищает причиндалы и уходит весь обоссанный. Ну вот так вот происходит. Просто там нет Трампа рядом, чтобы сфотографировать. Я разочарован тем, говорит Трамп, что произошло несколько ночей назад, когда людей в Украине убили посреди того, что можно назвать переговорами. Я очень разочарован этим, очень-очень-очень-очень. Он сегодня очень-очень сексуально озабочен. Да? Вот крадется вдоль забора половой преступник Жора. Он сегодня очень-очень сексуально озабочен. А это про Трампа стихотворение, написано еще в Советском Союзе, но никто точно не знал, что это Трамп, а то, что он половой преступник, это суд еще не постанавливал. Да?
Да. Ну, а дальше, говорит, воздерживаюсь от новых санкций, потому что можно испортить сделку. Действительно, зачем портить бал вспухшим ухом, а сделку новыми санкциями? Только то, что если я считаю, что я близок к соглашению, я не хочу это испортить, сделав санкции. То есть он считает вот реально, что он близок к соглашению. Сейчас. Вот прямо сейчас Трамп считает, что он близок к соглашению. Пусть расскажет об этом Пескову и Лаврову, как он близок к соглашению. И к Мединскому. О! Самое время у меня попросить у вас что-то, и что-то, вы знаете сами, что-то есть у Бегемота. Попрошу, конечно же, подписаться на канал Штельман, потому что я вам 100 лет не показывал Штельманометр, потому что на новом компьютере он ребит слегка. Видите, как ребит Штельманометр, дрожит от страха, 633 тысячи подписчиков по-прежнему. А хотелось бы хотя бы 634 тысячи, и сегодня есть на это реальный шанс. Но это если вы реально многие подпишетесь. Если как обычно, то нет. Подпишитесь, пожалуйста. Ну, слушайте, ну я сегодня оделся красиво, пришел к вам. Подпишитесь на канал Штельман. Попросите своих друзей, своих знакомых, своих детей, своих родителей, собак, кошек, мышей, крыс, улиток. Кто-нибудь же может на меня еще подписаться, чтобы стало 634 тысячи сегодня? Потому что вы мне очень дороги, в частности, тем, что вы оставляете мне свои комментарии после каждого выпуска. И я способен из-за этого, благодаря этому, держать руку на пульсе и даже передавать эти комментарии тем, кого вы их адресуете. А адресуете вы в последнее время кому? Келлогу, Трампу и другим. Вот смотрите, за вчерашний день, чисто только за вчера вы успели написать. Лидия пишет. Уже читала, что Трамп осудил Келлога за то, что тот слишком резко ответил Медведеву. Вот, кстати, Лидия, я, простите, честно, этого нигде не нашел. Но я бы не удивился, что Трамп осудил Келлога за то, что тот слишком резко ответил Медведеву. Типа не дразни русского Медведева, да? И снова с уст Трампа прозвучало, что он Путину дает 2 недели. Вот. Может, и осуждал Келлога, это было бы в его духе. Но, действительно, вчера, когда Медведев уже полностью полез лично оскорблять Трампа, ну, мы так верили, что уж этого-то Трамп не будет выдерживать. Но нет, оказалось тако. Трамп всегда дает заднюю. Трамп всегда дает заднюю. Жанна пишет. Трампу говорили, хочешь неприятностей, свяжись с Путиным. Михаил, очень хочу, чтобы Америка слушала ваши стримы. Ваш юмор всегда вдохновляет, поскольку я с вами на одной волне. Дякую. Дякую вам, Жанна, что слушаете стримы, тем более на одной волне. С Штельманом, а значит на канале Штельмана, значит подписаны. Те, кто еще не подписан, внизу можно подписаться. И наверняка ставите лайки каждый раз, правда, Жанна? Я уверен в этом. Хочешь неприятностей, свяжись с Путиным. У старика Трампа не было выбора. Он не может назначить нового президента России, хотя может, но не хочет. Наталья Степановна пишет. Трампу нет доверия, наплевать ему и на Украину, и на Россию. Где выгода, там и он. Не обольщайтесь, Господи, береги воинов ВСУ. Россия эта война ничего не принесла, кроме позора. Золотые слова, Наталья Степановна, но сделать мы ничего, конечно, с Трампом в этом смысле не можем. А вот более подробные рассказы от вас же, дорогие читатели, о том, что у вас за последние сутки, что происходило у вас в городах, чтобы Трамп знал. Вот это как бы полезно было бы Трампу послушать насчет ударов по Украине. Ирина Исаева пишет. Светловодск приветствует Михаила и всю ГОП-команду. Или топ-команду, видимо, вы имели в виду топ-команду. ГОП-команда это у них, у нас тут топ-команда. Эта ночь была очень беспокойной. 4 или 5 баллистических ракет и более 10 шахедов обрушила Россия на наш небольшой город. Есть пострадавшие, разрушены 76 частных домов, одна многоэтажка. Но, слава богу, и нашим ПВО все живы. Марія. Шительманці, дорогі, тримаємося. Знов тривога. Вчора у нас в Полтаві була дуже гучно вночі. Пане Михайло, рада вітати вас. Слава Україні. Алла Диденко пишет. Привет всем шительманцам из подвала Херсона. Про Херсон, кстати, ближе к концу выпуска тоже расскажу. Сегодня вышел доклад ООН о Херсоне, интересный. О том, что творят россияне сейчас с Херсоном. Не тогда, во время оккупации, не про детские пыточные, а как они убивают херсонцев сейчас. У нас громко и днем, и ночью, поэтому сплю каждую ночь в подвале со снотворным, иначе никак. Хотелось бы, чтобы все путинисты почувствовали то, что чувствуют наши херсонцы каждый день. Всем, кто борется с Ордой, удачи и здоровья. Ну что, Шалла, ваши пожелания отчасти сбылись в адрес россиян сегодня. Да, сейчас тоже будет от меня об этом информейшн для вас. Роман Перов. Кременчук приветствует. Ночь у нас была неспокойная, с ракетами и шахедами, грохот от взрыва ракет, очень сильно переживали животные. У соседей из двора убежала собака, старая больная овчарка. Всем районам ее ищем, очень надеемся, что она найдется. Роман, ну так как коммент ваш оставлен вчера, надеюсь, что удалось найти эту несчастную старую больную.
овчарку. Ну и Светлана из шостки. Шостка вітає всіх шительманців. Тримаємося. Ніч без завжди не перебачувана. Бахає так, що все трещить, але ми незламні. У нас є наші рідненькі захисники, дай Бог сили подолати всі труднощі. Всем вам тоже, дай вам Бог преодолеть все трудности, особенно жителям Сумской области, потому что там начала большое такое свое летнее, крупненькое такое наступление Российской Федерации. И уже алармизм, Нью-Йорк Таймс пишет, летнее наступление Кремля началось. По мнению военных аналитиков, российская армия начала очередную масштабную попытку прорвать российскую оборону. После месяцев медленного продвижения российские войска наступают с самой высокой скоростью в этом году. Обстреливают украинские города одними из самых мощных ударов дронов и ракет за все время войны. Кремль официально не комментирует начало наступления. По мнению ряда западных аналитиков, может использовать Путин сезон сухой погоды, наиболее благоприятный для наступательных операций. Ну что ж, Бог снова на нашей стороне, потому что сухой погодой то, что происходит сегодня в Киеве, назвать невозможно. Мне даже в бассейн не пришлось пойти, потому что молнии били прямо в воду сегодня. Молнии били прямо в воду, разверзлись хлябы небесные. Что там, хлябы небесные? Ну, в общем, все это разверглось, и всемирный потоп ударил сегодня прямо с утра по Киеву. Надеюсь, все остались живы, никого не смыло в засоренную нашу давно уже канализацию. Это соответствует российской тактике воевать и одновременно говорить, сообщает политолог Rand Corporation Самуэль Чарап. И все это происходит на фоне, в кавычках, мирных переговоров, сообщает Нью-Йорк Таймс. Не надо наводить тут панику. В каком смысле? Многие уже столько миллионов аналитиков говорят, это Путин для того, чтобы получить козыри на переговорах, тогда у него будет столько наступления великое. Слушайте, сначала, чтобы эти козыри получить, надо победить. Там наша украинская армия, 880 тысяч человек стоят на пути российских агрессоров. Вы что думаете, они сидят, курят бамбук, что ли? Вы что думаете, у россиянам гарантирована победа, успех? Знаете, начали большое наступление. А кто сказал, что оно не превратится в большое бегство? Что это не будет отступлением? Вы что, считаете, что победа россиянам гарантирована? Почему? Потому что 50 тысяч человек еще куда-то приехали? У нас там огромная армия стоит. Они в прошлом году точно так же, в мае месяце, начинали большое великое наступление на Харьков. Вы помните, чем оно закончилось? Разбитыми массово войсками, десятками тысяч убитых россиян. Уничтоженным, кстати, африканским корпусом тоже. Так что сейчас-то паниковать, вы же видите? Кто сказал, не надо паниковать, потому что им никто не гарантировал никаких побед. Никто не гарантировал, что они куда-то продвинутся, что у них что-то получится. Чего вдруг-то? Пусть сначала сделают, потом будем с ними разговаривать. А пока мы готовим, все продолжаем готовить подарок для Трампа. 1050 еще россиян вчера прибавилось в коробочку. И миллионный россиянин уже прям подгорает практически. Поджарит, пропекается миллионный россиянин. Напомню, что мы решили от лица канала Штельман, при содействии, естественно, Вооруженных сил Украины, то есть мы, как Вооруженные силы Украины, занимаются практической реализацией, а мы символической. Мы подарим Трампу на 14 июня миллионного россиянина, погибшего, убитого или раненого на войне против Украины. Сейчас, в настоящий момент, 984 940 россиян, то есть не хватает 15 060 россиян. 15 060 россиян. И вот как раз осталось у нас, сегодня у нас 29, 13, 15 дней осталось. 15 060 россиян и 15 дней. Вот посмотрим, сможем ли мы аккуратно в день рождения Трампа подарить ему миллионного россиянина. Но в это время, естественно, не остается вся эта Россия без ответа, как и обещано нашей дорогой зрительнице. Россияне тоже ощутили на себе все, что должны были ощутить. Первое, удар по крупнейшему производителю пороха в России. Тамбовский пороховой завод атакован сегодня ночью. Загорелась крыша здания склада, работников эвакуировали. Пожар на крыше одного из складов. Все это не первая атака. Первый раз он был атакован в июле 24-го, а ранее в ноябре 23-го. Производство пороха в Тамбове. Вот видите, это очень жаль, что у нас нет настоящих ракет. Дали бы нам американцы томагавки, мы бы не стали тратить на это дроны, которые, в общем, долетают, попадают. Это означает, ПВО не остановит даже ракету точно так же, тем более ракету. И жаль, что мало боевой мощи. Прикиньте, вот если бы 2 ракеты в эту крышу, и все, до свидания Тамбов. Не то, что до свидания завод или склад, до свидания Тамбов это было бы называлось. Исчезла бы, правда, поговорка «Тамбовский волк тебе товарищ», потому что не было бы никакого Тамбова. И ни один волк бы не уцелел.
В Петербурге пожар на заводе «Авангард» на Кондратьевском проспекте. Научно-производственное объединение занимается производством радиоэлектроники, микросхем, приборостроения для военных нужд, стратегических системообразующих предприятий России. Там пожар большой, но пока неизвестно, кто поджег. Возможно, что это наши уже, так сказать, диверсанты, потому что не было вроде бы сообщения об ударах дронов. Но россияне же и не отчитываются, нам ударил дрон, не ударил дрон, мы не знаем. Еще одно отличное мероприятие случилось в Ставрополе, но это многие сегодня радовались. Там взорвали прямо этого замглаву администрации Ставропольского края, Заур Гурциев его зовут, тоже один из важных военных преступников российских. Он занимался, значит, наводкой ракет и бомб на Мариуполь в момент воздушных боев за Мариуполь. То есть это в частности он, в том числе убийца вот тех детей, которых российский летчик убил в подвале Мариупольского театра. Ну и многих других жителей Мариуполя, естественно, тоже помогал убить вот этот человек. И он ликвидирован. Ликвидация произошла в результате взрыва прямо во дворе его дома в Ставрополе. Не знаю точно подробностей. Возможно, что это был человек, который подошел и взорвал их двоих. Как он там появился, откуда, мы пока не знаем. Но отмеченный был, важный был персонаж этот Заур Гурциев, участник программы «Время героев». Это программа в России такая, что, дескать, мы вот этих вот людей, которые воевали, делаем, назначаем героями и назначаем на высокие административные должности. Вот его-то и взорвали. Вот и вся должность на этом. Вот и вся должность. Он в свое время улучшил технологию наведения ракет на цель, за что и был сегодня, к счастью, ликвидирован. А главное наше дело беспилотники совершили наши в Москве, город Москва. Целились в военную академию Генерального штаба Вооруженных сил России. Туда был массовый удар по этой военной академии, которая находится прямо в Москве. Но россияне прямо над жилыми домами стали сбивать эти дроны. У нас-то не сбивать, стараются не сбивать дроны над жилыми домами, стараются на подлете, да, потому что иначе ты повредишь сами жилые дома. Но там стали сбивать прямо над жилыми домами. И в результате попали в жилой комплекс Миракс Парк, юго-западное, метро юго-западное в Москве. Ну, это вообще близко к центру-то, я помню. Ну, по нынешним-то временам Москва разошлась, а там юго-западное, это близко к центру. Угу. Проспект Вернадского, 94. Туда прилетел этот дрон. Так что Москва тоже. Как там? Волшебные слова Москва задали, мы помним со времен Бородина. Да. Ну, после Бородина, как вы помните, удалось Москву сжечь полностью. Надеюсь, что в этот раз тоже удастся такое сделать. Но для этого нам нужно больше дронов, просто больше дронов. Как вчера сказал Зеленский, дайте нам 30 миллиардов долларов, мы перевернем землю, мы победим Россию. 30 миллиардов долларов нам нужно, чтобы устроить настоящий такой огонь, зажигательное мероприятие по всей территории Российской Федерации. И вот неожиданная совершенно новость. Ну, для меня неожиданно, не знаю, как для вас. В Риге, моей любимой, в Латвии, прошел дрон-саммит. В этом нет, в это еще не неожиданно. Это еще не неожиданно. Саммит коалиции дронов. Коалицию дронов возглавляют Латвия и Великобритания. Вот так вот договорились. И Объединенное Королевство Англии, Северной Ирландии, Великобритании, Северной Ирландии и Латвии возглавляет коалицию дронов. И саммит, дрон-саммит 2025 прошел в Латвии. Значит, глава Минобороны Андрис Спруц объявил совершенно неожиданным, что коалиции дронов, то есть которые дают там сами дроны или собирают средства на эти дроны для Украины, присоединились Бельгия и, барабанная дробь, Турция. Турция. То есть россияне все кричат, что переговоры обязаны проходить только в Турции, по-другому нам вообще не мил. А раньше говорили, не нужен нам берег турецкий, а теперь вот видите, нужен. Оказывается, Турция присоединилась к коалиции дронов. Если это правда, это сенсация. Может быть, сегодня уже опровергнут. Но вчера это было так, и никто не опроверг. Сообщило это, еще раз говорю, Министерство обороны Латвии. Министр сказал, что страны-члены, значит, этой коалиции совместно внесли 180 миллионов евро в общий фонд закупок, которым руководит Великобритания. Фонд предназначен для централизованных закупок беспилотных технологий наряду с национальными мерами поддержки. Латвия объявила о намерении выделить на нужды коалиции еще 20 миллионов евро, которые будут направлены на закупку беспилотников. Вот так. Вообще с момента создания коалиции дронов в 2024 году, в феврале, в общей сложности Украине оказали поддержку в дроновую в 1,8 миллиарда евро. А в этом году план 2 миллиарда 750 миллионов. То есть, конечно, это 10-я часть от того, что просит Зеленский, но это тоже много. Коалиция дронов насчитывает 18 государств, а теперь с присоединением Бельгии и Турции станет их 20. Турция.
Какие молодцы. Кстати говоря, сегодня Эрдоган там выступил, что ну давайте уже продолжать там переговоры в Стамбуле, что вы там, Женева, там этот Ватикан, все вот эти дела, говорит. Пусть уже снова это будет переговорной площадкой. Ну-ну. Одной рукой да, а в это время в Риге коалиция дронов. С турецких дронов все и начиналось. Если бы не Байрактары, россияне бы взяли бы Киев. Мы же знаем, правильно? Возможно. Ну а что дальше будет с поставками оружия? 60% граждан Евросоюза поддерживают закупку и поставку оружия для Украины. Это свеженькое исследование Евробарометра. 80% европейцев согласны принимать в Евросоюзе людей, которые бегут от войны, то бишь украинских беженцев, 80%. Это чтобы вот никто не рассказывал, что к нам вообще потеряли интерес, уже мы всем там надоели, нас там все ненавидят. Это просто чистая неправда. 80% готовы принимать беженцев. 76% готовы предоставлять финансовую гуманитарную поддержку Украине. 76%. 60% требуют, значит, поставок, закупки и поставок оружия Украины. 72% поддерживают санкции против Российской Федерации. Причем вы же понимаете, когда написано 72% поддержат, это означает, что еще там 15% не определившихся, а против там какие-нибудь 5% или 10% будут. Это к разговору о том, что якобы Европа от нас отвернулась. Вот. Ну и, конечно, как я уже говорил, новым лидером. На какой-то момент мы Макрона никуда не прячем, не забываем, и остальных, и Стармера, и всех остальных. И вот министра обороны Латвии Спруца тоже не забываем. Но Мерц вышел на первый план, потому что вчера было два события. Первое – это визит Зеленского в Германию, встреча с Мерцем. И второе – это визит министра иностранных, по-моему, дел Германии в Вашингтон. К чему все привело? Первое. Главное, я считаю. Мерц налил кофе, лично где приготовил кофе для Зеленского. Вот так. Прямо лично, под камерой приготовил кофе для Зеленского. Они вдвоем сидели, разговаривали. Он взял чайничек, заварочку, заварил, помешал. Говорит, тебе сколько сахара? Он говорит, я без сахара пью. Кадры облетели, как говорится, весь мир. Вот это кадры. Это вам не Белый дом, где два хамоватых, да, начинают на Зеленского наезжать и обвинять его в том, что он чуть ли не войну развязал. И потом оставляют без обеда и выгоняют. После урока без обеда. Мерц сам налил кофе. И, кстати, кофейные традиции велики в Германии. Например, прошлый канцлер Шольц, когда решался вопрос о выделении 50 миллиардов евро Украине, что сделал? Сказал Орбану, ты, братан, выйди, кофе попей пока. Мы тут пока поголосуем, а ты пока кофе попей. Тот пошел, они без него проголосовали. Мерц решил никого не выгонять, а наоборот уже сам наливать кофе Зеленскому. Это следующий шаг к близости между Германией и Украиной, я считаю. Ну а дальше заявление. Старлинк и дальнобойное оружие. Могу сказать, наша военная поддержка будет продолжена, сказал Мерц, и расширена, чтобы Украина и сейчас, и в будущем могла защитить себя от российской агрессии. Кстати, подписка на канал Штельман тоже должна быть продолжена и расширена, чтобы канал Штельман смог оставаться лидером и чтобы Штельман оставался хотя бы вице-королем стримов. Поэтому подпишитесь прямо сейчас на канал Штельман и поставьте лайк этому видео. Для Украины, говорит, не должно быть ограничений. Это все на совместной встрече с Зеленским, совместные многочисленные там их выступления. Не должно быть ограничений на применение дальнобойного оружия, то есть стреляйте куда хотите, Украина может в полном объеме себя защищать. Мы не будем публично оговаривать детали. Есть наши договоренности об инвестициях в производство в Украине, прежде всего оружия, прежде всего дронов. Хотим, чтобы их было столько, сколько нужно. Сегодня будут сделаны первые шаги. Значит, да, взяли на себя финансирование Старлинка, тоже Германия взяла на себя. Сказал, что Таурусы мы вообще, да, актуальная история, просто нужно будет обучить украинцев пользоваться этими Таурусами, а это значит, они прилетят вообще неожиданно, потому что я почему-то уверен, что их уже обучили украинцы. Ну, а что нет? Обучить это ж не передать, правильно? Я думаю, что скоро полетят Таурусы. Помните, атакамсы, столько было разговоров, не дадим, а потом прилетели прямо в Крым эти атакамсы. И тогда сказали, так мы давно уже дали, что? Вот так же будет с Таурусами. Дальше вышел Писториус и подписал с Умеровым договор в Берлине, ну это в честь этого самого визита, о выделении 5 миллиардов евро Германии на военную помощь Украине. 5 миллиардов евро. Я сразу скажу, давайте так, это не новые 5 миллиардов евро, это не то, что их не было, и вот они появились. Нет, в бюджете Германии на этот год, его уже пересматривали ради этого, заложено, по-моему, 10, ну, насколько я последний раз видел,
поправьте меня, кто может, 10 миллиардов евро на военную помощь Украине. Это все проделал еще канцлер Шольц. Начинали с 4 миллиардов, дошли до 10. Поэтому эти 5 миллиардов это из тех, которые есть. Но они подписывали договор о том, что, как вот сейчас конкретно это будет потрачено. Германия будет финансировать производство дальнобойных вооружений в Украине. То есть вот эти самые заводы, которые, опять-таки, Зеленский говорит, нам надо 30 миллиардов, вот эти 5 миллиардов, часть из них, по крайней мере, уйдет на финансирование производства ракет. Поляныца, длинный Нептун и еще не названные баллистические ракеты украинского производства. Детали не сообщаются. Что там еще? Подписан контракт с немецким оборонным концерном ДИЛь на поставку систем ПВО и соответствующих боеприпасов. Вот такой вот договор подписан. Дальше Мерц тут же пообещал сделать все, чтобы Северный поток-2 не заработал. Но это я вам уже говорил. Он требует внести это в новый пакет санкций. А после этого немецкий министр, значит, вот этот министр иностранных дел Вандефл, Йоган Вандефл, он встретился как раз-таки уже с Рубио в Америке, наоборот. Прям в тот же день был этот визит. И посоветовал Путину готовиться к новым санкциям. Сегодня мы договорились, что будем тесно координировать следующие шаги, чтобы Путин наконец-то сел за стол переговоров. В случае дальнейшего отказа Путина будут приняты меры к российскому лидеру. Следует быть готовым к этому. Российскому лидеру следует быть готовым к этому. Про ООН нашла Херсон, простите, не успею сегодня. Тогда в завтрашнем выпуске «Штельман за неделю» будет про ООН Херсон. Напомните мне, если я забуду. Потому что сегодня в конце выпуска у меня более-менее смешные такие уже новости. Надо немного расслабиться. Новости из США. Из США сейчас новости в основном, к сожалению, не очень серьезные. Пока вы подписываетесь, пока вы ставите финальный лайк. Ну, во-первых, Илон Маск решил попрощаться со своей должностью. Говорит, мой срок на позиции специального госслужащего подходит к концу. Я благодарен Трампу за такую возможность. И считаю, что я проделал прям все, сделал, что надо по сокращению бюджетов. И теперь уже все государство будет работать так, как, в общем-то, я и наладил. Смешно слышать от человека, который буквально вчера раскритиковал Трампа и сказал, что да что этот чувак делает вообще, я тут старался, делал, сокращал бюджеты, а он просто все как в прорву бахнул очередные триллионы долларов. Так что вот так вот решил все-таки сделать красивое лицо, как Песков и как Лавров. Этот самый Маск, уходя, погасил за собой свет в Белом доме. Ну и действительно, вся вот эта весь этот карточный белый домик Трампа начинает куда-то лететь в тартарары. Я имею в виду его как бы заявки, что ли, громкие заявки его президентства. Вот вам Маск, который так громко с такими воплями и бензопилами приходил. Вот чем закончилась его карьера. Сейчас я не о Маске, а о том, что это же была программа Трампа, да. А вот Федеральный суд США признал тарифы Трампа неконституционными и заблокировал их действия. Трамп, когда вводил вот эти тарифы 2 апреля, говорил, что это вообще день освобождения, исторический день для Америки. Как выяснилось, он сделал это вне рамок своих полномочий. Не буду вас опять-таки грузить деталями того, почему он это не имел права, на основании какого закона. Все биржи мира вдруг вздохнули спокойно, и все сегодня заработали опять много десятков или сотен миллиардов долларов. Все биржи растут, потому что выяснилось, что вся эта деятельность Трампа была художественной самодеятельностью. Это все равно, что Шеттельман ввел бы примерно тарифы, то же самое, как ввел их Трамп. Все отменено. Да, Трамп подал, естественно, апелляцию, администрация Трампа, но вот катится это вот туда. Трамп решил уже начать новую, окончательную, чтобы окончательно себя показать свою силу, что ли, чтобы не быть таку. Выступил против Канады, говорит, мы тут собираемся строить золотой купол, Golden Dome, то бишь, систему противоракетной обороны, самую крутую в мире, в которую будет вложено там, чуть ли не 500 миллиардов долларов. Так вот, с канадцев причитается 61 миллиард. Вот с вас, говорит, Канада 61 миллиард за то, что мы вас тоже покроем этим самым Golden Dome, этой системой противовоздушной обороны. А если вы станете 51-м штатом, тогда бесплатно. А так 61 миллиард. Я подумал, откуда взялась цифра 61 миллиард? Вот откуда в голове у Трампа берутся всякие цифры? Вспомните? 20 апреля прошлого года сенатор сенатор Джонсон
выделил нам 61 миллиард долларов на военную помощь Украине. И теперь Трамп хочет ее с Канады получить. А может, как бы, если мы станем 51-м штатом, то нам систему ПВО и нам Голден Дом? Может, так договоримся, а? Можно договориться. Все, всем пока. Завтра приходите на Шательман за неделю.